Ну, в первую очередь, да, это очередная контрольная игра, и она последняя перед стартом сезона. Поэтому более-менее дали уже наигрывали состав, дали тем людям, на которых будем рассчитывать в чемпионате, больше игрового времени. Вот, в принципе, в большей степени довольны тем, как они располагались на футбольном поле. То, о чем мы разговаривали, в принципе, на 80% выполнили. Да, есть еще моменты новые для них, которые, кто-то воспринимает быстрее, кто-то медленнее. Поэтому в целом картинка была хорошая, но нюансы там, по линиям, там, разрывы, компактность, расположение на поле, конечно, будем улучшаться. Но опять же, да, мы работаем три недели, и за это время невозможно сразу, чтобы они выполняли все. Так как мы говорим. Соперник, когда был посвежее, да, где-то успевали перестраиваться. И мы привыкали к сопернику, и то, что газон мы тренируемся на искусственном, играли на искусственном, тренируемся на зеленом, да, где-то чуть другое покрытие. Пока там раскочегаривали, пока привыкали к там газону, немножко не получалось. Потом э, сделали, внесли коррективы, то есть подсказали ребятам, да, и уже более целенаправленно, то есть начали выполнять ту установку, о которой мы говорили. И Это принесло свои плоды. В чемпионат u 19 там играют, в принципе, ребята 99-го, 2000 -го года. То есть год разницы, понятно, что там где-то на полгода, где-то на год, где-то на полтора будут старше ребята играть. Но ничего страшного, мы для того и работаем, чтобы тот переход из академии, когда дети приходят к нам в Ю-19, вот, чтобы они играли со старшими, да, крепли, набирались опыта и конкурировали на равных. То есть за счет организации игры, за счет каких-то других качеств. То есть будем стараться и также продолжать то направление, которое мы выбрали. Да, и так как в этом году 6 чемпионств, постараемся в следующем году своим возрастом да, поддержать. Каждая тренировка должна быть с таким настроем. Каждая игра, независимо от не товарищеская. На то есть мы должны выходить и видеть у них огромное желание. То есть если нет желания там, тренировки в товарищеских играх, тогда ну, мы точно не приветствуем, и те люди, которые там не выходят э, с горящими глазами ни на тренировку, ни в игру, они здесь просто находиться не будут.